Что у нас тут на ремонте? Шкода Фабия. Шкода Фабия. У нее сгорело сцепление. Вообще очень сильно сгорело. Ничего не осталось. Ну вот, еще заметил, что она сегодня 8 августа и до сих пор ездит с картонкой в радиаторе. Вот так вот. Это все торчит, все заткнуто. И так вентилятор маленький.